Сердце мне прямо в сердце стал ее танцевальный импульс. И, пожалуй, я начну сейчас заливать за воротник. Но вообще, честно говоря, пьянства не будет. Я жду чай. А это так. Приятный антураж. Рассказ Достоевского. Подросток. Тетрадь с аккордами. Гитара. И восхитительный весенний день, залитый солнцем. А где-то там, в городе, женатики получают какие-то указания от своих благоверных. Тоска. Ой, яка тоска. Уходят на работу и думают, посидеть бы с друзьями, выпить бы пивка, но грусть, тоска, идти надо к своей жене. А то ведь заругает, падла. А как ведь можно было хорошо сиживать в компании с каким-нибудь гитаристом на даче? Но соберемся еще когда-нибудь и бухнем. И соберемся и бухнем. И соберемся мы на даче и бухнем в компании веселого гитариста. И соберемся мы на даче и бухнем в компании веселого гитариста. Вот мой посыл.
в продолжении времени я жгу костер, играю на гитарке. И почитываю Достоевского. Очень интересно, очень хороший такой слог. Как раз как-то он похож на мое какое-то сегодняшнее такое состояние. Но там у него какой-то поиск. Там паренек, рассказ подросток, там паренек что-то хочет расследовать, так сказать, в своем, как там, ну, мире, я не знаю, право, что ли, неправо, что-то я так хочу сказать, что-то умное хочу сказать, но все равно его мысли очень интересны у Достоевского, очень. Он как бы анализирует себя, анализирует других и не стесняется говорить о каких-то своих недостатках, которые, в общем-то, сейчас выглядят довольно-таки, ну, уже смешно. То есть дело прошлое, но все равно интересно. Хотя, конечно, хотел я читать его в хронологии, как он писал, ну ладно. Тут уже, походу, после крепостного права он все это дело писал, потому что там какое-то перепутье. Значит, это 60-й год, да, а у него как раз там, он до какого жил, ну, плохо знает. Но все равно, ладно, интересно все. Ну что сделал я? Вот. Вот. Натянул веревку. Раз, два, три, четыре. Еще 4 таких отрезка. Ну, с учетом этой 3. Но еще 3 таких отрезка. И можно сделать вот так. А потом на зиму сворачивать это дело все. Она довольно-таки прочная, не перегниет, за лето не перетрется. А так поддерживать виноградик будет. Все. И с удовольствием пью пиво, прохаживаюсь туда-сюда. Ну вот сейчас и на гитаре с интересом играю, и Достоевского читаю тоже. В общем, провожу время хорошо, и тут такая звенящая тишина. Завтра с утра возвращаюсь в город. Ну, как-нибудь летом на полную сюда приеду, прям вообще сразу. Получается, приехал. Раз, два, три, 4. Может даже ворот на 4 дня. А на 5-й уже сразу отсюда на работу. Ну, вообще будет круто. Так. Вместо записной книжки. То есть в начале куплет начинается вроде как бы это все свежо, там через призму ее глаз на меня направлен лазер, его даже можно спеть. Но это надо будет коверкать слова и делать их более мелодичными. Не через, то есть как резко очень через, и мелодичность нету. А если через призму, так вот, через призму ее глаз на меня направлен лазер, выстрелом мне прямо в сердце стал ее танцевальный импульс. И все-таки мне это не нравится. Я эту песню купил как Summertime, поэтому мне проще, более простые слова. Вон там в ее глазах, вон там в ее глазах, спрятан сверхмощный лазер, выстрелил мне прямо в сердце, стал ее танцевальный импульс. I'm a broken star. Ребята, надо верить в чудеса. Когда-нибудь весенним утром ранним над океаном алые взметнутся паруса, и скрипка пропоет над океаном. Над океаном алые взметнутся паруса, и скрипка пропоет над океаном.
Закрой глаза, ведь это же не сон. И алый парус правды гордо реет в той бухте, где отважный Грей нашел свою Ассоль. В той бухте, где Ассоль дождалась Грея. В той бухте, где отважный Грей нашел свою Ассоль. В той бухте, где Ассоль дождалась Грея. С друзьями легче море переплыть и съесть морскую соль, что нам досталось. А без друзей на свете было б очень скучно жить, и серым стал бы даже алый парус. А без друзей на свете было б очень скучно жить, и серым даже стал бы алый парус. Ребята, надо верить в чудеса. Когда-нибудь весенним утром ранним над океаном алый ранним над океаном алые взметнутся паруса, и скрипка пропоет над океаном алые взметнутся паруса, и скрипка пропоет над океаном. Наконец, чтобы перейти к 19 числу окончательно, скажу пока вкратце и, так сказать, мимолетом, что я застал их всех, то есть Версилова, мать и сестру мою, последнюю я увидал в первый раз в жизни, при тяжелых обстоятельствах, почти не в нищете или накануне нищеты. Об этом я узнал уж и в Москве. Но все же не предполагал того, что увидел. Продолжаю читать Достоевского. Утро следующего дня, и, узнав расписание, оказывается, по субботам появилась еще одна электричка 12:39, и вот на ней поеду. А сейчас чай и Достоевский, Федор Михайлович, своим изумительным слогом меня веселит. Лицо, впрочем, довольно приятное, из нравящихся материалистам. Нормально, да? Особенно интеллекции не могла блистать, но только в высшем смысле, потому что хитрость была видна по глазам. И вот, это чуть-чуть, короче, пацан, это как я, что-то какие-то у него там. Это будет, этим он может меня унизить, этим не может, просить не буду. Но тут она что-то сделала, и мне стало приятно. Правда, она только что вошла и поклонилась, как вошедшая. Но улыбка была до того добрая, что, видимо, была преднамеренная. И помню, я испытал необыкновенно приятное ощущение. Но это он как бы вырос в углу, он сам это понимал. Это, может быть, недостаток какого-то обхождения какого-то. И он не любил женщин. У них какая-то походка, в общем, короче, прям типичный такой вот человек, который жил как-то обделенно, и потом он стал не любить все вот эти праздники, что ли, так я понимаю. Вот. И тут вдруг типа мажорки наши, ну типа девушки, которая может быть надменна, которая может быть падшая, а в его глазах и вообще беспринципная, но она умеет так себя подать, что, видишь, он даже испытал. Никуда не денется, браток. Никуда не денется. Женские чары. Так, а тут еще один князь что говорил. Поверь, жизнь всякой женщины, что бы она там ни проповедовала, это вечное искание, кому бы подчиниться. Так сказать, жажда подчиниться. И заметь себе, без единого исключения.